Где Фрэнсис? Фрэнсис, Фрэнсис. Ай, блин. Что это за метла? Это швабра, ёбаный швабра. Фу, там что-то воняет. Фрэнсис, ты тут? Закрыто. Фрэнсис. Пожар, Фрэнсис, где ты, Фрэнсис? Фрэнсис, Фрэнсис, пожар. Что это? Это понадобится. Фрэнсис, пожар, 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 пожар. Ты здесь, Фрэнсис? О, господи, отвали от меня. Ладно, ладно, я побежала. Где же тут? Ай, пожарная охрана. Ё-моё, помогите, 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 пожар, пожар. Там пожар, там пожар. Сина, зови на помощь. Тут быстро спасай Фрэнсиса. Джордж? Да? Ты что там делаешь? Ничего. Ну ладно, ты поможешь нам? Там пожар. Ну, я могу. А почему не можешь? Ну, я могу, и все. Застрял. А поможешь тебе? Не проходи, ладно, ладно. Что с ним такое? Так, где же тут вроде бы... вот она, тушитель. А вот нет, работает. Все, давай, быстрее, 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 бежать, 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 быстро бежать, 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 бежать. Нет. Я так просто не попадусь. Бежать, бежать, бежать. Фрэнсис, ты где? Фрэнсис. Черт возьми. Все. Фрэнсис, ты тут? Не заходи. Почему? Нельзя. Я сру на пол. Ну ладно. Ай, ладно, что здесь есть? О, носок. Какой-то он тяжелый носок. Фрэнсис, что? Ты тут носки оставил? Не надо мне. Твои трусы надо? Нет. Блядь, где мои трусы нахуй? Ай, нигде, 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 нигде. Так, сильно позорная. Так, ты иди бегай. Ай, блядь, ёбаная швабра. Тебя вот так. Да, блядь. Ёбаная швабра. А ты, псина, что тут бегаешь? Ой, извини, что тебе? Ничего, это. Надо идти. Вот здесь оставлю. Все. Не ходи за мной. Что двигал? Я же видел, что ты двигаешься. Плохая. Мелинда, привет, привет. Как дела? Нормально. Че, видела Джорджа? Нет. Ну ладно. А что это за колокольчик? Не, извини его. Почему? Монстр придет. Так? Нет, наоборот, не надо было. Ну, уже поздно, так что давай я буду тут прятаться. Гребаный Вася. Бежать, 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 быстро бежать, бежать. Ну, псина, псина, иди ко мне, иди ко мне, ко мне, гребаная псина. Так, вон там тебя никто не заметит. Понял, псина? Я тем более. Че смотришь на меня? Не смотри на меня, псина. Че есть? О, что это было? Господи, это убийца, это убийца. Гребаный убийца, не убивай меня, пожалуйста. О, наконец-то я посрал. Наконец-то я пойду отдохну. Какой чистый аромат. Свежий воздух, пора искупаться. Хорошо. Пойду прогуляюсь так. Хорошо же, когда купаются. Ничего не мешает. Радует. Там кто? Там Фрэнсис. Фрэнсис не нужен. Какой Фрэнсис? Я же Фрэнсис. Это Джордж. Так. Аманда, ты видела Мелину? Нет, не видела. Она убежала куда-то. Ну, я тоже поищу ее. Так, где ты, Мелинда, Мелинда? Она куда-то убежала. Ладно, пойду. Я что не слышал? Ты здесь, Мелинда? Кто там? Эй, уйди с моего дома. Только попробуй обоссать мою кровать. Я тебя потом отбросу. Пошел он вон от меня. Гребаный Вася.
Не плачь! Да гребаный! Ай-яй-яй! Бежать. Ты не дойдешь меня. Господи, где он? Где он? А-ха-ха. Все, мне надоело. Я пойду. Искупаюсь. Чего тебе? Соску возьми в рот. Или вот это. Одно отстань от нее. Видишь, я голый. Пшик. О, это сработало. Ну ладно. Ну не плачь. Будешь водку? Малыш. Ай, малыш, ты чё? Я же пошутил. А будешь вот это? Тоже дам. Гребаный малыш. Это же моя была водка. А, ты иди сюда. Чё засал, да? Видишь? Ты что делаешь? Сейчас подойду и все. Ну, если его есть, нету его, значит тягда без водки. Как вкусно! Просто представляю, почему он не пьет малыш водку? Только ее разлил тут. Ты пей тут ее все. Чтобы не испортилось. Господи, я уже блюю от водки. Ну ладно, еще может добавку. Да, господи. Так, что-то меня понесло. Ох, как понесло меня. Иди сюда, на! Уебу! Я тюлень! Иди сюда, на! Ты где? В жопе моей, вот моя. Пойдем, самый пупсик. Мелинда, я не знаю, где Аманда. Что я говорю? Где ты, Мелинда? Господи! Иди в жопу! Отцепись! Изыди! Поджигись! Поджигись! Господи! Я не могу! Фух, я убежал. Теперь можно посрать. О, хорошо. О, не могу. О, хорошо. Господи, мне понесло. Не понимаю, что делать. Вот что это такое? Эй, Джордж! Чего? Ложись спать. Сейчас лягу. Хорошо, как мне тоже. А что мы делаем? Перевели туда и обратно. Хорошо. А койка не рухнет? Нет. Я ее сам делал. Без всякого гвоздя. Хорошо. Ладно, все, хватит. А почему вы пристали? Потому что надо бежать. Куда бежать? Я тут обоссался. О, господи, опять этот малыш. Да отстань от меня, писаешь только в штаны. Видите, у него уже сак побежала. Мой бог. Иди сюда. Ты обоссался. Ты подгузники носи. Малыш хренов. Да ты заебал. Иди туда нахуй. О, господи. Надеюсь, это пройдет. Я